Всем привет! Добро пожаловать на канал Чили ТВ. Сегодня вы узнаете, как приготовить вкусный и простой салат под названием «Костер». Его название пошло, скорее всего, из-за хрустящих компонентов. Для его приготовления нам нужны полукопченая колбаса, огурец, консервированная кукуруза, морковь по-корейски, чипсы и майонез для заправки. Ну, поехали! Я люблю, когда всего побольше, поэтому взяла половину колечка краковской колбасы. Ее нужно нарезать соломкой. Если удобно, можно сначала порезать вдоль на пластинки и только потом на маленькие полоски. В моем случае удобнее было измельчить на колечки и уже потом соломкой. Вслед за колбасой режем огурец. Это может быть один большой или несколько маленьких огурцов. Количество компонентов в салате должно быть примерно одинаково. Огурчик тоже режем соломкой, как и колбасу. Дальше ничего сложного. Закладываем в емкость банку консервированной кукурузы. Сок с банки предварительно нужно слить. Добавляем морковь по-корейски. Можно взять покупную, а можно сделать самостоятельно. Такой простой рецепт есть на канале и появится сверху в подсказке. Следующим шагом вносим чипсы. Я закладывала на глаз. Как вариант можно использовать рифленые чипсы. Тогда после перемешивания они разломятся соломкой. Вкус лучше взять нейтральный – зеленый лук или сметана и зелень. Перемешиваем салат, закладываем майонез. В процессе перемешивания чипсы сломаются на мелкие кусочки, что для салата самое то. Солить салат или нет, смотрите по вкусу. Бывает, что морковь очень соленая и острая, и лишняя соль только испортит блюдо. Приятного аппетита, друзья! Салат «Костер» готов и пополнит вашу копилку оригинальных блюд. Украшать его не обязательно. Я же решила добавить чипсов. Подписывайтесь на канал Чили ТВ, рассказывайте друзьям. Вступайте в нашу группу ВКонтакте. Ссылка на группу в описании. Спасибо за просмотр. Всем пока!